Пылесос парковый навесной БЛ-320 предназначен для уборки садов, парков и скверов, территорий промышленных предприятий, других объектов коммунального хозяйства. Пылесос может применяться для сборки листвы, скошенной травы и мусора. Машина наводит чистоту вокруг фонарных столбов, под скамейками и припаркованными автомобилями. По отзывам специалистов жилищно-коммунальных служб, уличный чудо-пылесос заменяет труд 30 дворников. Гофрированный шланг создает удобство при работе и позволяет перемещать всасываемый мусор на расстоянии до 15 метров. Состоящая из стальных ножей крыльчатка повышает компактность загрузки листвы и других отходов в 10 раз. Данная модель пылесоса агрегатируется с трактором и прицепом с надставными бортами и тентом.